Добрый день, дорогие друзья! Вас приветствуют студенты Первого Московского государственного медицинского университета имени Сеченова, факультет Международная школа медицины будущего и кафедра дерматовенерологии. Наш научный руководитель Орлова Екатерина Вадимовна. Сеченовский университет – это университет наук о жизни, и каждый день в стенах нашей альма-матер мы боремся за жизнь пациентов и совершаем свои научные открытия. И сегодня мы расскажем вам о том, как с помощью нашей инновационной диагностической методики можно распознать на ранних стадиях развития королеву онкологии – меланому. И не только. Вперед! Смысл диагностической методики состоит в том, что на область опухолей и здоровых тканей мы наносим препарат флюороскан, который содержит итербиевый комплекс диметоксигематопорфирина-9. Итербиевые комплексы гематопорфиринов имеют тропность к измененным тканям, в которых преобладают пролиферативные и воспалительные процессы. Через 40 минут после применения препарата производим измерение люминесценции с помощью лазерно-волоконного флуориметра. Излучение от лазера с регулируемой оптической мощностью до 30 мВт через световод водоизлучения попадает на биоткань, в которой селективно накоплен итербиевый комплекс порфиринов. Полезные сигналы инфракрасной люминесценции после усиления и оцифровки с помощью аналога цифрового преобразователя поступают на ноутбук с разработанной программой. Мы четко видим, что в патологически измененных тканях регистрируемый сигнал люминесценции в 3 раза больше. Весь процесс диагностики занимает менее часа. Технический результат методики заключается в упрощении и значительном ускорении процесса диагностики как злокачественных, так и доброкачественных новообразований кожи. Огромным плюсом является возможность выявления патологических процессов в местах, неопределяемых визуально. Мы надеемся, что данная методика станет опорой для клинической диагностики в будущем. Медицина будущего – это медицина, которая позволит свести риски развития заболеваний до минимума. Это медицина, которая позволит улучшить качество жизни каждого человека. Медицина будущего – это мы.